И у меня имеется вот такой вот инструмент, которым я как минимум хотя бы мог себе отобрать голоса, которые наиболее подходят вот для конкретной ситуации, для конкретной части инструмента. Вот у меня, допустим, есть первый, на котором как раз-таки были все. Я подул и понял, какой у меня здесь голос. То есть мне надо такой же голос найти сюда. И я просто измерял инструментом и перебирал из размеров, потом прикладывал их наиболее герметично, дул и